Всем теплый привет! На ремонте вот такой миксер Laretti с проблемой. Не включается, не регулируются обороты. А проблема у данного миксера заключается в этом плате. Кстати, здесь еще стены тоже заканчиваются. Нужно их менять. Посмотрим, найдем у нас новые шестерны. Нужно было показать, да? Демонстрировать неисправность. Сейчас посмотрим здесь, чтобы ничего не замкнуло. Включим. Включили, есть индикация. Как бы это показать? Видим, есть индикация. Но при вращении регулятора режимов ничего не происходит. Но я подозреваю, что виновен ко всему этому варистор PT-137 600E. Но сейчас, так сказать, на всякий случай прозвоним диоды, также резисторы. И постепенно продвинемся вперед.
Кстати, диоды были рабочими. Диодный мост тоже. Сейчас снимем варистор, посмотрим, что он скажет. Сейчас посмотрю. Даташит. Итак, друзья, все я собрал, плату починил. Сейчас продемонстрирую. Как видно, частично собран миксер. Включаем питание. На нулевое положение. Жужжит. Кнопка работает. Также работает задняя кнопка. Все режимы работают. Все осталось, все это очистить и собрать.
Россия ничего. Ничего. Все. Вот, наверное, турская кцедига. Да. Друзья мои, спасибо, что смотрели. Делимся в соцсетях, комментируем. Для вас это не сложно, а для развития канала полезно. Спасибо и удачи всем.